Приветствую, дорогая церковь, приветствуем тех, кто сегодня присоединился к нам в онлайне. Мы, мы сегодня слышим Слово Божье, и Господь по милости своей, по любви своей нас научает. Я думаю, что вы Почувствовали, как Господь стучит в ваше сердце. Аминь. Аминь. Я тоже сидел, слушал, и думаю: Господи, euh, быстрее бы закончилось собрание, надо уже бежать что-то делать. Трудиться надо. Трудиться надо. Я вместе с вами хочу прочитать место священописания. Тема моей проповеди сегодня это лжеучение. <magician: smans> Я прочитаю место священописания. Записана Матфея 24 глава Слова Иисуса Христа. С 23 стиха и 24 стих. Тогда, если кто скажет вам, здесь Христос или там Христос, не верьте, ибо восстанут лжехристы и лжепророки и дадут великие знамения и чудеса, чтобы прелестить, если возможно, и избранных. Христос говорит слова, что придет такое время. Тогда, тогда, тогда. Если кто скажет вам, здесь Христос или там, не верьте. Христос говорит, что восстанут лжехристы и лжепророки и дадут великие знамения и чудеса, великие знамения и чудеса. И смотрите, написано, если возможно. Если возможно. Вот это если возможно, лучше бы его не было. Если возможно. Мы с, нами, мы с вами знаем из священного Писания, что Писание говорит, идет война. Идет духовная война. Враг душ человеческих ведет войну. И вы смотрите, Писание говорит, Христос говорит, что будет, и это продолжается, и это есть, восстанут восстают те, которые хотят увести. Это начинается, или это началось еще с Едемского сада. Когда Господь сотворил человека, написано, что все было весьма хорошо. Все было весьма хорошо, все было прекрасно. Бог сотворил человека, поселяет его в Едемском саду, наделяет его всем прекрасным. Все замечательно. И вот человек живет там и слышит другой голос – и этот голос, который он слышит, хочет увести его в сторону. И человек начинает слышать этот голос. И уходит. И уходит от Бога. Уходит от Творца. Уходит от того, кто сотворил его. Уходит, отворачивается и идет в противоположную сторону. Не хочет повиноваться Богу. Не хочет слышать, что Бог говорит. Чтобы не слышал никакой голос. А человек, Уклоняется. Человек слышит другой голос и идет за этим голосом. Мы с вами замечаем, что человек утратил общение с Богом. Утратил, потому что он избрал другой голос. Он избрал совершенно противоположную сторону. То, что ты говоришь, это хорошо. Но вот есть что-то замечательное, есть что-то другое. И это другое, оно его начинает привлекать начинают уводить его в сторону. Он начинает идти за тем голосом, который не Божий голос, не истина, и он уходит от истины, он уходит от Творца. И вот смотрите, мы возвращаемся уже в наше время. Господь в любви своей, Христос говорит, Христос говорит, что я создам церковь мою, и врата ада не одолеют. Господь создает церковь и говорит, врата ада не одолеют. Господь созидает церковь. Господь созидает церковь на своей крови. Он созидает на своей жертве. Он говорит, я есть добрый пастырь, а добрый пастырь полагает душу свою завец. А наемник говорит, не пастырь. Он не будет полагать душу за овец. он не будет умирать. Он все делает, чтобы увести человека. Он все делает, чтобы... Как здесь написано, делает прельщение, он прельщает. В другом месте написано, что лютые волки придут, которые будут не щадить стадо, они будут рвать стадо. Что значит рвать стадо? Это значит не жалеть, это значит уничтожать это стадо. Ни перед чем не останавливается дьявол. Дьявол ни, ни перед чем не останавливается, он написано, Христос говорит, что Он пришел украсть, убить и погубить. Его задача, Он все делает для того, чтобы оторвать человека от истины, от Христа. И мы видим, что это продолжается и сегодня. И Господь предупреждает, что это время. Но Господь говорит, что я создам церковь мою, и врата да не одолеют. Мы с вами знаем из Ещенаписания, что были, ну, как бы сказать, те люди, которые уводили от истины. Это были книжники и фарисеи, которые уводили от истины, которые вели в противоположную сторону. Которые все делали для того, чтобы уничтожить Христа, чтобы оторвать, чтобы люди не слышали истины. И вы смотрите, они все делали для того, чтобы это сделать. И это удавалось. Это удавалось, чтобы отвести человека от истины. Удавалось, чтобы люди не слышали истины. Но, опять-таки, возвращаемся к ложным учениям. Ложное учение – это то, что не истина. Ложное учение – это то, что уводит человека в противоположную сторону. И Христос предупреждает, что восстанут люди в последнее время, которые будут уводить в сторону. И это удается. Удается говорить разные вещи. Удается говорить разное учение и водить человека от истины. И мы с вами замечаем, что Слово Божье предупреждает. И говорит Священное Писание, говорит, что бодствуйте. Бодствуйте. Господь говорит, что мы должны бодствовать. Читая места Священного Писания, я хотел бы привести пример на одной церкви, это Галатская церковь. Апостол Павел очень много потрудился в этой церкви. И мы читаем такое место, Священописание Галатам, 3 глава, мы читаем с 1 стиха. 3 глава, с 1, 1 стиха и 2 стих. «О несмысленные галаты! Кто прелестил вас не покоряться истине, вас, у которых пред глазами предначертан был Иисус Христос?» как бы у вас распятый. Все хочу знать, через дела ли закона вы получили духа или через наставление в вере. Апостол Павел, беседуя с галатами, был разочарованный. Разочарованный тем, что он говорит о том, что я удивляюсь, как вы быстро перешли к киному благовествования. Казалось бы, человек ходит, казалось бы, человек слушает, казалось бы, он принимает. И вот обстоятельства складываются так, что человек начинает слышать другой голос, у вас нет там радости, вы не исполняете закон, вы не исполняете субботу, вы не исполняете вот это, у вас нет радости, у вас нет Духа Святого, у, нас, у вас нет крещения Духом Святым, у вас еще чего-то нет. И таким образом человеку начинают говорить, да, человеку начинают говорить, и человек начинает воспринимать. И человек начинает уклонять свое ухо совсем в противоположную сторону. Человек начинает слушать не истину, а начинает слушать противоположное. Апостол Павел, смотрите, он трудился. Апостол Павел созидал эти церкви. Это была не одна церковь. И апостол Павел, если мы бы прочитали с вами 13-14 главу Деяния апостол, апостол Павел идет и созидает эти церкви. Он начинает говорить им об Иисусе Христе. Он им говорит, что верующие люди спасаются по вере. И он здесь им говорит, что через дела ли закона вы получили Духа? Конечно же нет. Конечно же, нет. Вы получили Духа Святого, потому что вы пришли ко Христу, вы покаялись. Дух Святой запечатлил ваши сердца, Дух Святой вошел в ваши сердца. Вы теперь стали детьми Божьими. И вам не нужно теперь какие-то законы, вам не нужно теперь возвращаться к обрезанию, к субботе, к праздникам, еще прочее. Вам не нужно этого делать. Почему? Потому что вы в Иисусе Христе имеете полное все в Иисусе Христе все есть, вся полнота. Но человек начинает уклоняться. <как> так же самое, как мы видим, и это было и в саду в Едемском. Да? Подлинно ли сказал Бог? А подлинно ли у вас вот это учат? А вас вот этого не учат. А вас вот это не говорят. И вот это не говорят. у вас вот этого нету. А вы вот вам еще вот так. А у вас там вот так, не то, и другое, и третье, и пятое. И начинается у человека, что происходит в душе? смущение. Человек начинает смущаться, человек начинает уходить постепенно от истины. Это происходит постепенно, и человека уводят от истины. И апостол Павел говорит, смотрите, в пятой главе, он говорит им, что вы остались без Христа. Вы, церкви, остались без Христа. Куда же вы идете? В вашей церкви нету Христа. Сегодня, друзья, дорогие люди говорят о том, что он, не находясь в Церкви Божьей, он не принял Святого Духа Святого, он, не являясь членом тела Иисуса Христа, не живет в нем Иисус Христос в сердце, он говорит, что я, когда предстану пред Богом, я ему скажу, друг дорогой, а чего ты вдруг взял, что ты предстанешь пред Ним? Грешник, который здесь живет нечестивой жизнью, грешник, который здесь утопает во грехах, и он говорит, что он предстанет, и он там что-то ему будет говорить. А вам не приходит на мысли то, что там Христос говорит, богатый, нищий, да, нищий отнесен был, да, богатый. Куда Он попадает? В ад. И будучи в аду, он поднял глаза свои. Друзья, дорогие, если ты сегодня не со Христом, если ты не в церкви, которую он сказал, я создам, и врата не, не одолеет, если ты не находишься здесь, в церкви Иисуса Христа, в теле Его, то как же ты думаешь, что ты предстанешь перед Ним, как сегодня мы слышали, что небеса небес не умещают славу Божью. Как ты думаешь, что если там в 6 главе Исаии написано, что укрывают Серафимы лицо свое на славу Божию, никто не может взирать. Как ты думаешь, друзья, как мы думаем, что если бы нас позвали к президенту, да, и мы бы туда пришли на прием, вы думаете, вы бы туда зашли, что-то могли бы сказать? Сомневаюсь я. Знаете почему? Перемыкает голос, все перемыкает, забываешь обо всем. А Священное Писание говорит, что если бы ты, Господь, сошел, то горы бы растаяли. Если бы ты, Господь, сошел. Вы представляете, насколько велик Господь. Мы сегодня слышали, что Бог сотворил солнце, какое оно великое. Так это же не галактика, да? А в галактике сколько Солнца еще? В галактике сколько Меркурии там и прочих, прочее. Сколько там всего галактик? которые там измерить нельзя. А Бог, мы слышали, измеряет все, чем. Один человек, помню, жил я еще в Харькове, он все вычислял, когда Христос придет. Я ему говорю, тебе надо покаяться, тебе надо принять Христа, тебе нужно, чтобы Христос жил в твоем сердце, а он все высчитывал, когда придет Христос. Понимаете? А поехал отдыхать, пчела укусила и умер. Ну, успел, вычислял, думал успеет. Я еще успею, у меня еще впереди очень много времени. Люди иногда думают, что у них еще очень много времени, еще много чего успеет, и планы, и прочее, прочее. У них очень много планов. Один друг говорит, что у меня еще, я успею заготавливает. Говорит, когда настанет великая скорбь, вы все ко мне будете приходить, я уже заготовил пи, продукты, все заготовил. Вы когда вот настанет великая скорбь, вы будете ко мне приходить. Я все заготовил. Кажу, а ты успеешь, прилетит эта пчела, и тебя укусит, и ты умрешь. И... и где твое вот то все сокровище? Богач, наверное, тоже так думал, что он успеет. Ложь, друзья, дорогие, заключается в том, что, смотрите, апостол Павел говорит, когда он собирает пресвятеров в милите, когда из Ефеса приходит пресветера, он говорит, я день и ночь, три года назидал вас, учил вас, но из вас самих восстанут люди, которые будут учить превратно. Превратно. Люди, которые будут уводить от истины. И апостол Павел, смотрите, как он поднимает сильно высоко планку. Он говорит Галатам, что если я что-то сказал не так, исключайте меня. Анафема. Апостол Павел говорит, смотрите, Галаты укоряли его. Кто такой Павел? Он что, апостол? Кто его поставил на это? Апостол Павел говорит, что я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, который был предан, взял хлеб, возбодрил и преломил и подал. Смотрите, он говорит, его не было на вечерии, А он говорит о том, что он от самого Господа принял, что и передал. Его там не было, но он удостоверяет и апостолов, и всех удостоверяет, как совершалась вечеря Господня. Как вроде бы он там рядом сидел. Потому что Господь ему все передал. И он говорит, я от самого Господа принял, что вам передал. Как происходило вечеря? Каким образом? Как Христос преломлял этот хлеб? Что происходило? Он все принял от Господа. И он говорит Галатам, что если я буду говорить не то, что есть, да будет анафема. И когда сегодня он говорит, и нас предупреждает, чтобы мы стояли на страже своего сердца, чтобы мы бодрствовали, потому что это очень важно. Потому что идет очень сильная война. В Откровении мы читаем, что враг душ человеческий знает, что скорая погибель, и он ходит, как рыкающий лев, кого поглотить. И что он делает? Шепчет людям. Люди ищут чего-то. В одну церковь пошел, в другую церковь. Люди ходят, ищут, чего-то ищут. Чего нужно искать? Господь рядом. Господь сегодня здесь. Не надо ничего искать. Сегодня Господь стучит в сердце, обратись к Нему. Сегодня день благоприятный, завтрашний день не в нашей власти. Завтрашний день, как сегодня сестра сказала, сколько людей сегодня не проснулись. Сколько сегодня людей не увидели свет? И Павел сегодня задает этот вопрос. Задает вопрос, говорит, о несмысленной галаты, кто вас прельстил? Не нужно думать, друг, не надо откладывать на завтра. Завтрашний день не в нашей власти. Не нужно думать, что завтра, в следующее воскресенье, я приду, обращусь. Вот сегодня неблагоприятный момент. Сегодня я, ну, я еще посижу, я успею. Не думай так. Завтрашний день ты можешь не успеть. Сегодня нужно прийти. Сегодня нужно обратиться. Сегодня день благоприятный. Сегодня. И Павел, и Священное Писание Господь говорит, призывает, приди ко мне потому что завтрашний день не в нашей власти. И Писание также предупреждает нас, что вот эти лжи, апостолы, лжи Христы, которые здесь написаны, и это еще мы с вами замечаем, и это приближается все больше и больше. Это все больше и больше. Оно ширится и распространяется. И нам надо больше, нам надо изучать Священное Писание. Нам надо пребывать в Священном Писании. Больше и больше, как сегодня пастор сказал, ближе ко Христу, больше познавать Его. Еще больше. Не надо останавливаться на том, что мы достигли. Пусть Господь нас в этом благословит и поможет нам, чтобы мы следовали за Господом. Помолимся в этот час и возбодрим нашего Господа. Аминь.